Привет! Сегодня на обзоре трехосевой стабилизатор от бренда Baseus версия BC01. Есть еще версия BC02, но это совсем другая история. С его помощью можно снимать видео даже в самых экстремальных условиях. Так сказать, очень плавное, как будто по рельсам. В этом обзоре я познакомлю вас с его функциями, например, слежкой за объектом или за человеком, а также расскажу о его других функциях. Садитесь поудобнее, начинаем. Во-первых, он привлекает своей ценой, потому что его цена $75-79. А во-вторых, привлекает бренд Baseus, потому что он себя зарекомендовал по изготовлению качественных аксессуаров к мобильной технике уже очень давно. Приходит он в фирменной упаковке вместе со штативом треногой. Внутри лежит кейс из пенистого материала. Он очень удобный, но его минус в том, что нет ручки и нет никаких фиксаций для того, чтобы можно было зафиксировать, потому что сам по себе он в пути даже может открыться. Штатив тренога из комплекта также фирменный от бренда Baseus и предназначена для того, чтобы установить данный стабилизатор на ровную поверхность. Для этого у него имеется специальная резьба, которая крепится в нижнюю часть стабилизатора. Также отдельно в упаковке имеется грузок весом 23 грамма и кабель для зарядки USB на micro-USB. Ну и, конечно, сам стабилизатор. Он уже готов к работе, достаточно установить смартфон и включить кнопку питания. На стабилизаторе из упаковки имеются предупреждающие наклейки. Не включать стабилизатор, если не установлен смартфон. Также необходимо отрегулировать баланс смартфона. Ну а только потом, удерживая кнопку питания 2 секунды, включить стабилизатор. В выключенном состоянии каждая ось свободно вращается. Собран данный стадикам из качественного пластика. В этой части рукояти располагается аккумулятор емкостью 2200 мА. Заряжается он 2,5 часа, и в верхней части рукоятки имеется разъем для зарядки micro-USB, курок для фиксации положения и возвращения в исходную позицию во время съемки, и колесо для зумирования без фиксации. Панель управления состоит из кнопки питания, кнопки записи, 2 индикаторов и джойстик. За стабилизацию видео по 3 осям отвечает 3 бесщеточных двигателя. Смартфон фиксируется в специальном холдере. Каждая сторона для удобства раздвигается, чтобы установить и зажать в специальные силиконовые вставки смартфон, максимальная диагональ которого 6,5 дюймов. Внутренний диаметр обхвата 8 см и 7 мм. Вот та резьба, о которой я говорил ранее. Для того, чтобы закрепить на треногу или даже на штатив, устанавливаем на ровную поверхность, устанавливаем смартфон, упираем его в стабилизатор, включаем его, и если, как у меня сейчас, он у вас провисает, нужно немного вытянуть систему крепежа для того, чтобы выровнять балансировку. Если это не помогает, то теперь можно приклеить тот грузок из комплекта. Теперь другое дело. При включении он сразу выравнивается. В инструкции указано, что можно сделать при включении калибровку, но в моем случае этого не понадобилось. В инструкции указаны не только параметры, но и где скачать приложение. Оно доступно как для iOS, так и Android. Приложение называется Baseus Control. Открываем его, выбираем нужный стадикам, появляется меню подключения Bluetooth, и теперь включайте стадикам. Заметили, какую ошибку допустил я? Я включил его без смартфона. Не повторяйте так. Итак, давайте познакомимся с самим приложением. Это у нас переключение между фото, то есть делать снимки и производить настройки в режиме фото, или же в настройке видео. Далее можно выбрать в этом режиме режим видеосъемки. Есть авто, хичкок, таймлапс, время съемки и гиперлапс. Например, если эти режимы активировать, то можно здесь выбирать уже какую-то позицию, например, хотите здесь настроить, потом поворачиваете куда дальше хотите настраивать, и он это будет все фиксировать. При этом надо на самом стадикаме поворачивать его в нужную позицию, и он это будет все здоровски запечатлять. Выходим из этого режима, точно так же и в других настройках здесь все это настраивается. Интервал, продолжительность, кнопка спуска объяснять не нужно. Здесь изменить камеру на переднюю или заднюю. Справа располагается кнопка выхода домой. Это если вам вдруг надо вообще выйти. Здесь у нас располагается настройка слежения за лицом, цель и режим пары. В этом режиме он себя ведет не за одним лицом, следит за объектом, а за парой. В этом режиме пары работает он в режиме фото и делает снимки, когда вы вместе, постоянно наблюдая за вами, держит вас в центре кадра. То есть направлен на то, чтобы с любимым человеком запечатлеть вас или же с другом, при этом не нужно нажимать какие-то кнопки спуска и так далее. Здесь у нас идет настройки фото и видео, разрешение видео. Как вы видите, есть 4К, но нет 1080
60 кадров. Есть только 30 кадров 1080 и 720. Чтобы вернуться, нажимаем сюда. Здесь есть режим красота. Красота — это выбираете, он добавляет своего рода какие-то собственные эффекты. Ничего с управлением не связано. Точно так же с фильтром. Есть баланс белого. Есть настройки вспышки. И есть сетка. В разделе «Доля» это имеется в виду соотношение сторон. В разделе «Другие функции» есть отдельный пункт, чтобы управлять камерой, стабилизация видео. Ну, а вот как раз вот этот раздел, ребята, показывает управление с самими моторчиками, сценами и так далее. В режиме сцена здесь есть пешком, спорт и другое. И небольшое пояснение, этот параметр реагирует на скорость отклика подвеса. Продвинутый. Режим FPV — это настройка действительно при активном красном индикаторе на панели управления. И Phone Go — это настройка действительно после длительного нажатия кнопки курка при активном зеленом или синем индикаторе на панели управления. В режиме FPV посмотрите, что происходит. То есть я его сейчас активировал, и у нас он, я вот вращаю, он практически не вращается. Если я нажимаю на кнопку джойстик, то тогда он блокируется и вообще никуда не двигается. В режиме Pan Follow мы можем поворачивать, и он вращается за поворотом моей руки, но сохраняет горизонт. Зажал, после этого можно двигать, и он не вращается. То есть джойстик все блокирует. Есть отличия в этих режимах. Колесо зумирования. Есть настройка по реверсу, так сказать, либо вперед, либо назад, обратно. Характеристики, например, здесь можно выбрать тангаж или же панорама, а также есть чувствительность. Ну, мне больше нравится медленно. Также в разделе джойстик, здесь можно управление влево, вправо, вверх, вниз активировать, чувствительность. И также есть отдельно настройки панорамы. Какой вы режим панорамы хотите, чтобы это качественно делало снимки, но тогда и вес снимка будет большим, или же менее качественным. Но вряд ли об этом мы думаем. Нам прежде всего важно качество. Ну и также есть другие функции. Здесь есть настройка, балансировка, горизонтальная поднастройка. И есть тот режим, который вам интересен, чтобы можно производить стримы в ТикТоке, в Ютубе или в каком-то другом приложении, используя ваш Steadicam. Не в этом приложении, а в другом. Вот он, этот пункт. То есть Live Face Tracking, то есть в живом времени слежка за лицом. И здесь вы выбираете нужное вам приложение. Например, другой режим. И я даю команду, что мы начинаем запись. И тогда он переходит в управление другого приложения. Я, например, выхожу уже отсюда. Он запоминает настройки и управляет уже им, например, TikTok, YouTube или другой режим в каком-то приложении. Ну и, собственно, режим просмотра фото отснятого материала. Здесь ничего на данный момент нет. Все отгружено в облако. Вот так, ребята. Думаю, что это вам поможет в съемке качественного материала. Ну и теперь пришло время протестировать именно вот с передней камерой, чтобы вот как от первого лица. И сейчас я включил режим слежка за лицом. Итак, начинаю двигаться. Обычный темп, шаг. Специально двигаю. Что вы скажете? Иду широким, большим шагом, что в принципе во время съемки недопустимо. Руку поднимаю то вверх, то вниз. И сейчас поворачиваюсь, и он держит. Причем я вижу зеленую рамку на экране, как он следит за мной. Вам это сейчас хорошо видно. Вы видите, как эта рамка скакает. Я поднимаю. На вытянутую руку, правда, держу. Но я у вас вот так вот дергаюсь, да, в кадре, а картинка стабильно держится, правда? Гуляю по огороду, и это тесты передней камеры. Ну а сейчас проведем тест на пробежку. Я сейчас реально начинаю бежать. И посмотрим, как справляется со своей задачей спортивный режим этот. И справляется ли он со слежкой. Но то, что я вижу, отлично. Быстро пытается подстроиться под любым расстоянием. И кадры можно снять очень даже забавные. Запуск съемки на заднюю камеру.
Я сейчас возле груши дерева и попытаюсь макро. Вот, отлично. Теперь пройдемся. Иду точно таким же широким шагом, даже слегка поднимаюсь вверх, так как здесь уклон. Держу на уровне груди. Удобно, в отличие от того, чтобы держать смартфон, потому что куда поворачивать, кстати, тоже следит. И удобно, потому что не надо пальцами захватывать, просто держишь как селфи-палку своего рода. И удобно. Джойстиком при этом могу давать сейчас команды, показать небо, повернуться в бок, опуститься вниз одновременно. И это очень удобно. Итак, делайте свои выводы. Теперь выбираю в приложении следить за целью. Просят нас, чтобы мы выбрали объект. Вот этот объект. За ним нужно следить. Запускаю видео. И начинаю ходить вокруг. Сказать, чтобы он прямо вот так красиво следил, я не могу. Потому что пока месь сообразит. Но тут важно учесть, что этот режим в первую очередь, наверное, задуман для того, чтобы когда сам стадикам установлен на поверхность, то тогда следить за объектом. Давайте я вам покажу, как это происходит, в принципе, с человеком. Вот в этом режиме он сейчас как раз и следит за мной. Я передвигаюсь, а он за мной двигается. Он установлен на том пенечке и следит за мной. Да-да. Я попытаюсь быстрее ходить. Остановлюсь сейчас. Оп, и он остановился. Я присел, и он за мной присел. Я встал, и он встает. Вот так, ребята. Ну а если вы нажмете сейчас на экране вот этот значок с изображением руки, это управление жестами, команды жестами. Нажимаем. Первый. Вот так. Смотрите, что будет. Переключение на режим фото. Если показать два пальца, сделал снимок. Еще раз. Вот можно позировать при этом. И теперь попробуем его переключить другим каким-то жестом. Я просто показал. Тоже рука. Один еще палец. Просто палец. Не реагирует. Помахал рукой. А если переключаю в режим видео и показал ему два пальца, то стартует запись видеоролика. То есть начинается запись видео. Также данный стабилизатор спокойно справляется с вертикальной съемкой. И в этом режиме, конечно же, можно проводить и стримы, и просто вести записи в сторис и так далее. Двигается, держится и очень хорошо справляется. Конечно же, есть ограничения по длине спуска, поэтому, может быть, стоит настроить, чтобы здесь не черкал телефон. Но это все индивидуально подстраивается. Если вас интересует, можно ли закрепить на данный стадикам экшн-камеру, то да. Но для этого понадобится приобрести отдельно вот такой вот переходник. Ссылку на него я оставлю в описании под видео. Пришло время подвести итог. Нельзя сказать, что данный стадикам чем-то особенным выделяется среди других моделей. Стоит отметить его многофункциональность и доступную цену. Вот это его главное преимущество. Плюс надежность. За время работы он ни разу не подводил. И главное, он хорошо справляется со своей самой главной задачей. Он делает очень стабильную картинку. Этим стадикамом пользуюсь лично я уже больше года. И часто использовал его во время съемки каких-то гаджетов, чтобы делать интересные вставки обозреваемого гаджета. Если от одного заряда хватает на 12 часов работы, то мне хватало, можно сказать, на месяц работы, потому что я его извлекал из упаковки, чтобы поработать с ним около 15-20 минут.
и обратно возвращал в упаковку. Что мне не понравилось, что у него нету режима съемки 1080-60 кадров. Ну и по размерам, по сравнению с другими моделями, которые немного дороже, он кажется великоват. Интересно, а что думаете вы? Понравился ли вам обзор? Если да, то ставьте лайк, не забудьте подписаться и до встречи в новых видеопроектах. С вами был Сергей, вы на канале Загранчики Обзоры.